Всем привет! С вами снова Денис. Сегодня у нас на обзоре очень-очень классная тачка. Называется наш кодом. Вы знаете, спортивная тачка. А дома у меня не, нет. Текстура на красках нормальная. фары что-то овратительные. Текстура склон, не знаю. Может, у меня такая версия. Посмотрим, как она есть. Кстати, она вручную помедет. Сейчас проверим. Едет. Посмотрите. Хи, что это такое? Класс. урона она очень не хапает не поедем мы так. идем сюда а, блин что куда мне поехать а поедем всяк тут То есть. Блин, что я могу Все работает одни. Ход работает, стоп, работает, слава все. Слава богу, все работает. Сразу скажу, чтоб вопросов не было, это я недавно покупал эту коробку передач, это на, не на ней, я лишь недавно покупал. Проходимость у нее очень Нормально. Сейчас уроны будут не с уроной ходить. Ну с уроной А осмотрите сколько. Это просто не знаю, что это такое. Так, мало ще прей, скоро Всем спасибо за просмотр. С вами был Денис. Всем пока. До новых встреч. Простите. И, кстати, карта называется Широкая река. Всем спасибо за просмотр.